Кашель, холодный воздух, слабые легкие. Есть простое решение. В зимнее время наши легкие особенно уязвимы. Холодный воздух, низкий иммунитет, частый кашель. Упражнения для большого пальца. Согрейте легкие и улучшите их здоровье. Вращайте большими пальцами 36 кругов в каждую сторону. Меридиан легких начинается в легких, проходит по руке и заканчивается на большом пальце. Упражнения стимулируют энергии меридиана, согревают пальцы и улучшают кровообращение в легких. Сделайте 36 плавных движений большим пальцем на каждой руке. После практики ваши пальцы согреются, улучшится кровообращение в легких, и вы будете чувствовать себя лучше. Попробуйте уже сегодня. Делайте регулярно для улучшения состояния легких. Хотите больше полезных упражнений, которые действительно работают? Все подробности на сайте. Найдите свой путь к здоровью и гармонии. Ссылка в шапке профиля. Будьте здоровы, делитесь с друзьями. Присоединяйтесь к бесплатным урокам по китайской гимнастике в Telegram.